Ребята, всем привет! Всех витаю на своем канале. Сейчас у меня осталось буквально минут 15 до выхода из дома. У нас отключили свет. Собралась, накрасилась, оделась и держу свой путь куда. выключили свет, я снимаю при такой вот лампе. Вот такая лампа, которая заряжается. Ой, прошу прощения. Заряжается вот USB. Сейчас мне осталось еще подкрасить губы. И, в принципе, я готова. Короче, ничего особо не поменялось. Свет у нас все так же выключают по графикам. Сегодня была очень тяжелая ночь в Киеве. Я искренне сочувствую всем киевлянам, которые пережили этот ужас. Читаю новости и вижу просто, просто шок. Очередной, очередная трагедия. Держитесь, киевляне. Днепр с вами на проводе, на связи. То так же у нас. Мы сидим без света. 7 часов нет света, 2 часа есть свет, 7 часов опять нет света, потом опять. И так по кругу уже продолжается, ну, дней 10, наверное, точно. Когда изменится ситуация, неизвестно. Но мы не отчаиваемся, не впадаем в депрессию, не унываем, не грустим, а стараемся жить. Что бы то ни стало. Так, сейчас я докрашу губки. Куда я собралась? Как вы знаете, у нас в Днепре состоится сегодня премьера нового спектакля в оперном театре Школа танцев Соломона Шкляра. Надеюсь, я правильно сказала название, сюда, как обычно. На премьеру я иду не одна, со мной идет моя подруга детства. Ее зовут Тина. Вы с ней еще не знакомы. Я не знаю, Тина захочет сниматься, не захочет она знает, что я веду канал, вот, мы с ней знакомы еще, когда нам было где-то по 6 лет, я приезжала к бабушке, и Тина жила напротив квартиры, то есть на одной лестничной площадке. Мы одинаковые по возрасту, и мы вот это девочками дружили, ходили друг к другу в гости, катались на металлическом кругу. Не знаю, кто-то помнит? Напишите в комментариях. Короче, был такой металлический круг. На нем становишься, вот так вот отталкиваешься от мебели, вот так кружишься, кружишься. Потом у нас был игрушечный боулинг еще мы играли. В общем, все было за... замечательно, занимательно. А потом через какой то промежуток времени мы встретились, общались, потом опять переставали общаться. Потом опять общались, потом опять переставали общаться. В общем, ну, как в, в обычной жизни, наверное, многих происходит. Вот. И Тина у меня недавно на днях спросила, ты знаешь, что у нас будет премьера? Такая, я говорю, да, знаю, у меня даже есть билеты. Вот. И поэтому мы идем с ней вдвоем. У нас второй ряд, будет очень все прекрасно видно, прекрасно слышно. Поэтому, если получится, поснимаю для вас премьеру. Вот, приятного вам просмотра. Что поменялось за то время, пока не снимала влоги? Я переобула машину все так же работаю, все в порядке, все нормально, переобулась, потому что на следующей неделе уже обещают минус один будет у нас погода. Сейчас, девочки, я докрашу губки, губы крашу, как всегда, своей любимой помадой вот этой, фокусирует как раз хорошо Maybelline. А, Max Factor Color Elixir, у меня оттенок 005. Очень многие часто спрашивают, Юля, что за помада? О, такая помада. А почему это все? Я а закат вот, с таким выражением красят губы. Я не исключение исправил. Так, губы накрасила. Новый хайлайтер от Трисси или Дом мне очень нравится. Тональный крем у меня Dior. Вот. Тушь Ланком. Бровки коричневый карандаш у меня. Ну, такой легкий мейкап. Легенький. Скажем так. Губы уже Аж за предел выхожу. Поздувалась, надо опять накачать губы. Воздулась. Короче, мне понравился очень хайлайтер от Патриси Ледо. Рекомендую вам, девочки, возьмите на заметку. Все, я буду привлекать. Нам приятного стина просмотра. новой премьеры. Опять же, повторюсь, если получится, если не будут запрещать съемку, я поснимаю вам отрывочки. Всем приятного просмотра. Люблю вас. Не приятно. Не... Стеночка. А тебя снимать можно? Да? Это Тина, уважаемые зрители, познакомьтесь. Моя подружка детства, красавица, пришли на премьеру. Кстати, это, наверное, костюмы со спектакля с какого-то, да? Да? Со спектакля, я думаю, костюмы. Так, школа танцев, Соломона, Шкляра. Мюзикл в стиле ретро. Класс. Мы приехали немножко раньше, сейчас пофоткаемся. Поснимаем видосики. Ага. Балет, Сильфиды уже не ставят этот балет. Опера князь Игорь тоже уже не ставят. Людей достаточно много на премьере. Очень даже. Вот. Не знаю, кто сегодня будет выступать. Девочки, вы там спрашивали, сам будет, не будет, не знаю. Вообще, не в курсе. Сейчас будем уже Теперь пофоткаемся и будем заходить уже в зал. Девочки, мы нафоткались, такие красотки мы. Такое зеркало красивое. Нам подходит такое в атмосфере. Пошли, пошли дальше. Следующая фотозона. Так, а куда? Куда, куда? Это гардероб. Мы вещи не сдаем. Правиата, моя любимая опера Джузеппе Верди. Кармен, Жорж Визе. Лесовая. Песня это балет. Угу. Кармина. Кармина Бурана, да. Все видела, кроме лесовой песни и Белоснежки. Ну, поклонник на балет не ходит. Да. Хотя с Тиной мы были на Жизеле, да, очень, очень понравилось нам. Ну, идем Такая дальше. красивая просто платье, а Шикарная. Ребята, напишите в комментариях, какая прекрасная у меня подруга. Да. Нет, радости мы не принимаем. Прекрасная. Платье изумительное. Знаешь, ты как будто с 19 века. Вот такая воздушная, легкая. такая. Это платье тебе очень подходит. Вот. Месте, да, да, видишь. да. Очень красивое. Очень. Вообще, я, я просто поражена. Ты как сняла пальто, я такая прям обалдела. Да, очень красиво. Так, фоткаться. Пошли. Давай.

Що це не на нашій вулиці, то яка мені різниця? Який незвичний екстер'єр, для чого вам цей револьвер? ви вас знаєте. Nella caia e poi a spedezzi rovesti А мало не вбив тебе своїм народженням! Лікар казав, тобі не можна мати дитину, ти ти дітка, не витримаєш. Але між смертю дитиною ти обрала мене, ти пам'ятаєш. Так, я пам'ятаю. Я дуже тебе хотіла, мій хлопчик. Я вигадувала найлискавіші слова, якими будитиму тебе. Але чому ти сивий, синку, адже це так страшно? multimulti po disputатив福ARRgas же любия м сразу запишу свои впечатления. Нет, <laughs> отходя отказ. Ой, мне так понравилось вообще, ребята. Я очень рекомендую сходить. Еще премьера будет. Сегодня у нас 14 15 и 16 если я не ошибаюсь. Посмотрите на афише, на сайте. Потрясающая выстава, мюзикл. Очень легкий, очень отдыхающий. И трогательный моментами. И смешной. И такой очень-очень отдыхающий в наше тяжелое время сейчас. Э, знаете, не упустите эту возможность отдохнуть душой, расслабиться, получить очень много приятных, позитивных эмоций. Вот. С вас обязательно лайк, комментарий положительный. И до новых влогов, Тиночкой. Всем пока. Приходите. Это супер.